Кем вы, собственно, работаете? Машинистом котельной. Это не важно, кем он работает. Он музыкант, прирожденный музыкант. Мне интересно. Смотреть неинтересно. Я уверен, что мое интервью будет тоже неинтересно. Вы считаете, это зависит только от нас, телевизионщиков? Кого же еще? Струк провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: Просто у нас нет профессиональных журналистов в стране. Ну, во всяком случае, очень мало. Ну, поэтому разговаривать с вашими коллегами крайне скучно, потому что вопросы все одинаковые. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово. Вот, отвечать надо, что ты раз что надоел. Ну хорошо, телевидение не интересно, а кино? Ну, кино интереснее, потому что там вопросов не задают. Это нужно принимать насчет исключительно телевидения или, может быть, все-таки насчет усталости конца? И прессу. Абсолютно насчет всех журналистов земного шара.